Здравствуйте, это телемарафон на телеканале социально Крыны и Черноморская телерадиокомпания в студии Екатерины Некречи и, наверное, с моим коллегой Георгием Тихим. Здравствуй, Георгий. Привет. С корреспондент Первого канала Германии АРД. Мы поговорим. Только не корреспондент, а журналист. Журналист, извините. Журналист. Ничего. Поговорим о том, о важных моментах, что за последнюю неделю случилось. У нас правительство новое и план работы этого правительства Верховная Рада Утвердила, хотя и скрипя зубами во многом, да, но э, начнем мы с тебя, вот лично о тебе поговорим. Недавно ты был в Москве э, по работе, я так понимаю, но э, ты там был несколько дней и э, говорил мне, что общался с коллегами, называешь ли ты их так, с журналистами первого канала российского, что вот именно из этого разговора с этими журналистами, где uh -huh. вы вообще встретились и о чем вы говорили? Ну, я был в Москве, я приехал, э, у нас офис э, находится в Москве центральный, то есть <coughs> в Киеве есть только офис радио РД, но нет телевидения. Uh -huh. А там, значит, наш офис телевидения, я приехал, э, я там не был еще раньше, вот, ну, в самой Москве. И, и они, у них была как бы такая, у них каждый год 5 декабря вечеринка, где они встречаются, все там коллеги разные. Вот, и общаются. Я поехал туда на эту вечеринку, с ними со всеми познакомиться, ну, плюс посмотреть на Москву просто. Интересно, чем люди там живут, чем они дышат, как, как город сейчас живет, Москва. Вот, а что касается коллег с российского телевидения, ну, смотри, они как бы... коллеги ну, конечно, трудно назвать коллегами, но тем не менее, это э, люди, они работают на утреннем шоу на Первом канале. То есть у них э, новостей и политики нет, да? но они все-таки работают на Первом канале, как бы там ни было. И я тебе хочу сказать, что у них, как э, и у многих людей сейчас, вот в Москве, по крайней мере, э, у них просыпается интерес. Да? если раньше они даже не интересовались, то есть большинство просто как бы верило тому, что говорят из телевидения, то сейчас по крайней мере просыпается некие сомнения, некий mm -hmm. интерес. А что же действительно происходит? То есть я сталкивался несколько раз с тем, что меня спрашивали люди просто там: а что? Да правда есть российские солдаты в Донбассе? А правда там то, а правда это? То есть как бы, конечно, масштаб того, что российское телевидение рассказывало им, да, э, то есть масштаб этого искривления таков, что, ну, я не могу себе даже представить, как эти люди могут э, вдруг понять, что там это неправда. То есть Ты если они говоришь вдруг бы поняли. О журналистах? Я сейчас говорю просто о людях. А просто люди. Если интересует кон конкретная mm -hmm. ситуация с этими с Первого канала, да? Но, ну вот не знаю, что интересно, они понимают всю ситуацию вот в понимают. целом адекватно, да, и, и делают то, что вот им нужно делают то, что им Ну, Опять таки, или... вот эти двое коллег, они не не делают политику, они не делают mm -hmm. новости, они не делают там пропаганду, скажем, вот ту, которую делают, и наоборот, если они говорят, нет, ну да, там Киселева это полная пропаганда, это страшно, это вообще, но мы этим не занимаемся. И чаще всего ты услышишь именно это, то есть да, есть пропаганда, это все ужасно, это страшно, но мы mm -hmm. в этом не принимаем участие. Mm -hmm. типа, но мы как бы не делаем политику, мы это типа ну это не мы делаем. Вот, вот есть такое мнение распространено. Но тем не менее, они тоже спрашивали. И я им, ты знаешь, я с ними не начинал, как и с другими людьми, которые уверены в российской точке зрения, я не начинал с ними спорить. Я приводил им какие-то конкретные примеры из того, что я видел. То есть я как бы видел на Донбассе очень много с разных сторон, разных ситуаций. Поэтому как бы у меня есть, что этим людям представить не просто как бы контрпропаганда или какие-то там политические лозунги. Я им рассказал очень простую историю. Вот я когда был в июле, в конце июля в Донецке, мы снимали, то есть, на территории ДНР, с ДНРовской аккредитацией, Мы, когда самолет упал, мы же ездили mm -hmm. туда, к месту падения самолета. Ну и кроме того, снимали в самом Донецке. И вот как-то в один из дней мы поехали в северный районы Донецка, вот рядом с аэропортом. Как раз там был обстрел рядом в это же время, когда мы снимали. И ночью в одном из районов там ну, несколько домов пострадали, то есть в них попали снаряды. И мы поехали к одному из домов снимать. Значит, вот он был свеже, свеже сгоревший и мы приезжаем на такую улочку это частный сектор выходим из автобуса там рядом этот сгоревший дом и у нас дело в том что наш логотип телеканала он очень похож на первый канал российский то есть тут тоже синий mm -hmm. микрофон бел единичка белая и кружок ну, то есть очень похоже но ну, ну это немецкий канал и мы выходим из автобуса, у меня в руке этот микрофон. И сидит э, бабулька на улице, э, пожилая, с палочкой такая на, на, на лавочке. И она видит меня с этим микрофоном и начинает, ну просто как, я не знаю, как будто ее режут. Она начинает кричать на всю улицу. «Русские, русские приехали, русские, сволочи, что вы здесь делаете? И убирайтесь прочее отсюда, что вы сюда приехали?» Я как бы, ну, немножко оторопел от этой ситуации. Я подхожу к ней, пытаюсь ее успокоить. Говорю, «Бабушка, спокойно, мы не русские, мы немцы». Так, сам немного рефлексируюсь на этой фразе, но успокоить ее не получается. После этого мы заходим во двор дома, который разбомлен. Там друг хозяина дома, он наоборот, он начинает говорить, вот, посмотрите, что делают эти нацики, это вот нацгвардия нас обстреляла, это прилетело оттуда точно, посмотрите, что эти фашисты, там Порошенко, там все начинают делать. На, тут на крики этой бабульки прибегает другая женщина тоже под, под вход во двор. И он начинает кричать, этот Путин, идиот, зачем он прислал сюда этих э, придурков? Там? Ну, извините, я не знаю, сколько это все эфирно можно говорить, да, но зачем он прислал сюда всех этих... Это они устроили нам весь этот бардак здесь и все такое. Тут на, на крике уже этой женщины мимо проходит другая женщина по улице, и она говорит, да что ты там, закрой рот, там, э, это все нацики делают. Ну, то есть, а хозяин дома, он вообще как бы, мы все равно он говорит, я никого обвинить не могу, то есть я не знаю, откуда это прилетело, но у меня дома теперь нет. Вот. Я им просто нарисовал эту простую ситуацию и спросил их простой вопрос. Там, вы можете представить, что где-то в секторе Газа, например, люди спорили у разбомбленного дома, кто же попал в дом. То есть, ну это представить себе невозможно. И на них эта вот история произвела впечатление. Они поняли, насколько искусственным, возможно, этот конфликт является. Вот девушка со мной согласилась, в принципе, с тем, что творится кошмар, что это искусственно разожжено. И, а, ну, а мужчина, он, скажем, не согласится, но он начал сомневаться в том, насколько, насколько Россия себя правильно ведет. Конечно, понимаешь, у многих людей просто они поддерживают просто по факту того, что это их страна, даже если она ошибается, они все равно пытаются найти какие-то аргументы, ну как ее защитить. Если бы, опять-таки, если бы не осознали масштаб лжи, то, я не знаю, но ну, это не в голове должно было бы, не знаю, ядерный взрыв произойти. То есть все вот как бы совсем поменяться. Ну, это действительно трудно себе представить. А с кем ты общался вот обычные люди, которые смотрят российское телевидение, и ты говорил, что ты из Украины? Да, я говорил. Ну, как бы во-первых, там были как бы люди более менее близкие, там были коллеги, которых э, я знаю. А мы общались с одним из коллег, мы как бы вот, целый день мы с ним ездили по Москве, он там показывал мне, что где находится, мы провели целый день в каких-то исторических спорах вот насчет Крыма, там еще что-то. Но я пытался ему доказать, что это все ерунда, и как бы в нормальных условиях мы не должны были бы в принципе спорить на исторические темы. То есть ну, это нонсенс уже, что мы спорим. То есть тут дело не в этом. Как бы. История мира, история границ как бы, она вся несправедливая. То есть очень много в мире границ, которые происходят, ну, как-то проходят несправедливо. Но вопрос в том, что, как бы, во-первых, есть международное право, которое держит хоть какую-то видимость порядка. Понимаешь? Если, если его можно вот так вот нарушать, как бы, да, то ну, тогда нет никакого права, есть только право силы. Тогда давайте весь мир будет воевать. Ну, как бы, вот. И в конце концов, как бы он тоже говорит: ну да, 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 мы не правы в чем-то там и так далее. Но опять-таки, вместе с финансовыми трудностями у людей начинают просыпаться как бы, сомнения, а все ли Россия правильно делает. Mm -hmm. И это абсолютно тоже вот в Украине неправильное мнение какое-то общественное, что все потеряно, там все 84 поддерживают Путина процента, потерянность с ними говорить не о чем, они все Крым наши, они все сумасшедшие. Ну, неправда. Это, во-первых, много людей которые поддерживают Украину, они есть такие эти люди. Во-вторых, много людей, которые сомневаются, вот, которые все-таки которым можно что-то рассказывать. И это нужно делать, то есть как бы даже если там есть родственники у вас там, не знаю, там в России, все равно говорите с ними. Нельзя прекращать разговор. Людей есть, в чем убеждать, есть, в чем показывать просто без никаких эмоций, без политических лозунгов по-простому. Вот. А есть моменты, которые тебя больше всего потрясли, удивили? В Москве. Но у меня потрясла, конечно, была одна фотография. Я не знаю, вы там скачали, не скачали? Там э, граффити на всю стену на доме в Москве, э, на котором изображено ласточки на гнездо на горе, и эта гора такая э, камуфляжная гора, и на ней ласточкино на гнездо. Это огромное граффити такое на, на всю стену. То есть, ну, это, конечно, немножко сумасшествие, вот, я думаю. А в целом, я хочу сказать, что как бы, там, ну, политика особо не чувствуется на улицах, то есть наоборот, наоборот, то есть э, э, индустрия развлечений, то есть э, все сделано для того, чтобы люди поменьше думали о политике, чтобы граждане вообще об этом не задумывались, какие-то ярмарки, какие-то квесты, игры там. Э, вот, все это как бы, и люди не особо об этом думают. Я, например, вот ездил в метро много в московском, то есть я видел трех, за это все время трех человек, у которых были вот эти ленточки, ну, так называемые георгиевские ленточки, э, на одежде. Вот и все как бы. Ну, в машинах висят часто эти ленточки, да тоже характерная, кстати, история, потому что в украинских машинах висит украинский флаг, все-таки, да. Это очень много. А, И а в российских тоже. машинах висят а, военные какие-то ленты, mm -hmm. да, ну, все-таки военные. Это память, это все, ну, как бы, вот. Скажи, пожалуйста, как ты пересек границу? Вот вчера Аркадий Бабченко, например, писал о том, что когда он прилетел в Украину, его сразу пригласили в комнату СБУ. И, в общем-то, когда узнали, что он журналист, а с какой цель... российский журналист, с какой целью вы приехали, у тебя были такие какие-то... Никаких какие проблем. Я въезжал, въезжал и на поезде, пришел пограничник, посмотрел на мой паспорт на меня ничего вообще никаких проблем абсолютно никаких вопросов ничего обратно летел на самолете тоже никаких вопросов просто пропустили и все uh -huh. поэтому тоже отчасти это тоже мифы. потому что ну когда туда едешь есть так вот из нашего украинского информационного пространства из нашего из наших эмоций здешних, да когда едешь есть такое ощущение что едешь в какой-то Пхеньян я не знаю ну, то есть в какой то просто э, логово не знаю тоталитаризма вот. Ну, на самом деле не все так страшно. Во-первых, можно заехать нормально, спокойно. Как бы. Во-вторых, люди... То есть вот то, что мы видим, вот этот вот эмоциональный накал, это скорее соцсети, э, отчасти в которых пишут проплаченные там, тролли, да, отчасти люди. Да. Но опять-таки люди особого склада, которые туда заходят, в эти соцсети, причем еще залазят в украинский сегмент Facebook, например, да, и что-то туда агрессивно пишут. А в принципе, как бы, то есть в обществе такого нет. Вот в широком обществе в массах нет такого какой-то там ненависти или чего-то. Просто есть очень-очень сильно заблуждающиеся люди, которые сейчас, как мне кажется, начинают потихоньку соображать. Ну, представь себе: 10 лет Москва особенно, да, и Россия, в принципе, живет на, в неплохих условиях нефтегазовых роста вообще, развития, роста уровня жизни, роста уровня зарплат, там, всего. То есть у них 10 лет вот как бы очень хорошего роста благосостояния. И только сейчас как бы этот из-за падения цен на нефть разворачивается этот процесс, начинается падение. То есть у людей начинают включаться, в принципе, механизмы выживания, потому что, ну, курс огромный вообще вырос очень сильно, люди об этом очень много говорят. Цены растут, об этом тоже очень много говорят. Вот и у людей начинают просыпаться инстинкты просто вот выживания, ну или какого-то по крайней мере со со соображалка вот как как дальше будет. Вместе с этим начинает включаться вообще какая-то мыслительный процесс. Вернемся в Киев. На этой неделе мы видели как Правительство показывало свой план, в общем, презентовала в Верховной Раде, mm -hmm. и все-таки скрипя зубами, ну, не совсем легко, но проголосовала Верховная Рада за этот э, план, да, но в то же время очень сильно критиковя... критиковали коллеги по коалиции, Юрий Луценко написал в фейсбуке, что это, это не план, а мурзилка, в общем-то, какая-то, mm -hmm. ну, такие mm -hmm. у него ассоциации. Э, все говорят о том, что вот напряженно достаточно вот, правительство Верховной Рады, потому что Яценюк и Порошенко. Угу. Будем ли мы, будем ли мы видеть в будущем вот обострение этого конфликта, конфликта интересов, и не повторится ли ситуация, с Тимош... как была с Тимошенко и Суешенко угу. в свое время? Есть такая опасность, я думаю, и есть вот эти люди в командах и Яценюка, и Порошенко которые нагнетают ситуацию. Mm -hmm. Думаю, что сами они понимают, что, во-первых, они зависят от западных денег. Если у них начнется раздор, то просто они не получат этих денег. То есть они хотя бы ради этого, хотя бы публично должны демонстрировать единство, вот браться за руки, как они вот брались за руки там на трибуне Верховной Рады в президии. То, э, то есть они должны это демонстрировать. Но при этом я знаю, что в командах то есть слухи, которые распространяются между ними, то, что они друг другу наговаривают друг на друга, ну, это, это просто мерзительно. То есть они вот нашептывают какие-то такие страшилки, да, там, эм, ну, так, как бы без ссылки на источники конкретные, там, ну, то, что я слышал там. Одна команда рассказывает, что они готовят, там, я ценю какой-то переворот вооруженный на весну, чтобы узурпировать власть. Mm -hmm. а противоположная команда рассказывает сказки, значит, Порошенко хочет тоже узурпировать власть, они хотят подгрести под себя э, милицию, хотят подгрести под себя все, цементировать власть, и вот мы этого не дадим сделать. Ну, это просто настолько омерзительно, то есть хочется этих людей вот щелкнуть по лбу как-то, я не знаю, там, или, не знаю, свозить их в пески куда-то, свозить их, вот просто посмотреть. Вот люди просто у них вот, э, я не знаю, у них что у них атрофировано, но они, в принципе, живут в какой-то параллельной реальности. Они не понимают, что вообще за время наступило, да, и что... Во-первых, они очень мелочно смотрятся, да, когда они это все делают. Потому что, в принципе, сейчас огромная глобальная мировая политика, да, в, которой, в которой очень большие проблемы у России в которой вообще меняется как-то баланс сил в мире. То есть они на этом фоне просто, ну они как бы какие-то мошки, да, и они вот здесь возятся, вот эта машинная возня, вот это внутренняя, да, то есть абсолютно, ну, сумасшедшие. Может, у них просто, не знаю, не хватает масштаба мозгов понять это. Вот. Но это очень-очень-очень печально. Почему? Потому что, в принципе, у Украины сейчас одна задача – выжить и выстоять. Вот это самое лучшее, что Украина может сделать. На них лежит огромная ответственность. Почему вот все общество пашет изо дня в день? Все эти волонтеры, куча людей, которые пашут, отдают последние деньги, рискуют своей жизнью. Я уже не говорю про то, что просто погибают каждый день люди. То есть вот каждый день их распри, да, он стоит стране просто жизни людей. Вот. А на этом фоне вот происходит эта возня, запугивание друг друга какими-то страшилками. Вот, ну я не знаю, как их призвать вот к реальности, чтобы они включили свои мозги, как бы вернулись на, на землю грешную. Ну, эти, эти страшилки же, кто-то придумывает, может быть, это кто-то третий, специально. Ну, а чтобы... а кто-то может быть третий. Не знаю, враг. Нет, а ну, отчасти в информпространстве внутри... есть эти страшилки, которые запускаются, которые в соцсетях бегают, да, там вот про вторжение России долго было, то есть, то есть как бы мы, сколько, 9 месяцев все пугались вторжения России, России изо дня в день, хотя это вторжение, во-первых, произошло многократно, но все продолжали все равно репостить это вторжение, то есть, конечно, вкидываются, вкидываются многие вот эти вот вбросы, они делаются, но самое... Самое обидное, что на эти вбросы есть кому вестись, да, и не только в соцсетях просто людям, а есть кому вестись даже вот в командах э, премьера и президента, да, и не знаю, как их, вот как их, э, как их призвать к реальной жизни, вот как-то вот вернуться, я не знаю. А ты еще не был в Верховной ради восьмого mm. созыва, то есть еще ты еще атмосфер... Я тоже еще не была, только вчера получила удостоверение, mm. Нет, Удостоверение уже есть, да, но я еще не был. Ну а вот э, картинка, которую ты видишь, э, да, mm -hmm. по телевизору, как-то вот как ты думаешь, изменилась? вот атмосферно, Нет, качественно, в целом, вот... в целом? очень изменилось, даже ты знаешь, все равно вот как бы мы не критиковали там, да, но в целом очень многое изменилось. Я очень не поддерживаю людей, которые кричат, что кошмар, ничего не поменялось, Те же самые Люди, ну слушайте, люди, зайдите, посмотрите просто на фотографию Кабмина Азарова, не Кабмина, и нынешнего, просто на лица посмотрите людей. То есть. Да, многие остались из прошлой власти, многие хотят по-старому, там, деребанить что-то. Но, во-первых, общество живое, оно не даст этого сделать. Общество живое, то, что такое, такая критичность, это очень хорошо. Я помню, что в 2005 году не было такой критичности. То есть тогда было наоборот. Избрали вот... Все, власть хорошая, демократическая наша, делайте. И все забыли об этой политике. Потом политики очень жестоко кинули людей. Вот. и была, я помню, такая апатия вообще, ну, не к политикам, не то Сейчас такого нет. Сейчас изначально уже новые пришли, они еще не успели ничего сделать, их уже сразу поливают критика. Это неплохо на самом деле, я считаю. Это признак здорового, здорового общества, если это не переходит какую-то, ну, границу. Вот. и в целом просто на лица посмотреть, на возраст людей, то есть это тоже очень важно. Я там, я не эйджист, да, как говорится, то есть, знаешь, там, что вот, не любить старых людей, но все-таки, как бы, действительно, какие-то изменения происходят только с поколением. Ну, то есть вот, знаешь, есть поговорка английская, you can't teach an old dog new tricks. Нельзя научить, типа, вот, старую, старого пса нельзя научить новым трюкам. Поэтому какие-то изменения происходят только со сменой поколений. И эта смена поколений происходит. То есть возраст средний и кабмина и верховной рады он существенно снизился если раньше у нас были смотри янукович ему 60 сколько года было было может если а Азаров 65 рыбаку 60 сколько 5, 6, я не помню ну вот а они все были они это все были все пенсионеры. пенсионеры да то есть у них на троих было 200 лет я помню такую шутку была. А сейчас если ты посмотришь, то есть я ценю, кому 47, если не ошибаюсь, но они, а им до 50. И это это уже хорошо, то есть у них э, другое мышление совсем. Это это дает какую-то надежду. Главное их контролировать, продолжать. Ты вспомнил о Януковиче. Все-таки он еще не объявлен в розыск. Когда вот mm. эти все процессы, они все-таки как-то ну, будут развиваться, потому что уже вот сколько времени у нас новая власть, власть Майдана, и вот это все, он и его команда, они почему-то вот официально, их никто не зовет к тому, чтобы они ответили за свои поступки. Да, это очень печально. Я не знаю, почему, например, на каждом, на каждой встрече, где встречаются так или иначе украинско российская стороны, тот же Минск, например, да, почему нет требования постоянного выдать Януковича? Но это ведь требования Украины должны быть. Это же очевидно. То есть, человек преступник, он, он ответственен за массовый расстрел людей, да? он ответственен, что он начал или его ведомство начали ту спираль насилия, в которой мы сейчас находимся. Потому что первый убитый человек, мы помним, это был Сергей Негаян, но это было на Грушевского. Вот он за все это ответственен. Конечно, он должен нести ответственность, или, по крайней мере, нужно требовать ежедневно его выдачи, его экстрадиции. Тем более, что я думаю, что при каких-то определенных раскладах в российской стране может быть это выгодно, это может быть элементом торгов, я думаю, выдачи Януковича теоретически, да? Ну, или какая-то случайная выдача его. Если он жив, конечно, еще, я не уверен, что он жив. А элемент торгов, каких торгов? Там, может быть, обмен? Ну, да, нет, обмен на что-то, ну, ну, ну как бы происходят какие-то договоренности, так или иначе, да, там. Вот, и это как бы для Украины в имиджевом плане и для власти это, это было бы как бы, это было бы супер повод, да, вот Янукович сидит здесь, в суде, его судят, вот он получает срок тюремный. А, это... а вот реально, что Россия отдаст нам Януковича без того, чтобы вот начался этот процесс примирения двух стран? Вот до этого не момента... Знаю, я, этого... Не, я не думаю, что Россия готова на примирение. Самое лучшее, на что она может быть готова, это тихонько, тихонько из Украины вылезти. И то это очень трудно. Им нужно переключать внимание на что-то. То есть ты понимаешь, что они нагрели общество до такой степени? что они не могут отступать. И Путин, вот смотри, мы даже с коллегами, я был на радио Свободы в Москве mm -hmm. на эфире, мы с коллегами общались там, вот они правильно говорят, вот Михаил Соколов там есть такой ведущий, он говорит, вот вы помните, чтобы Путин хоть раз в жизни сказал такую фразу, что я был в чем-то там неправ, там, mm -hmm. или там были допущены какие-то ошибки, что такого не было ни разу. Ну такая вот, такая личность вот, вот. это его психотип, он не может отступать. Вот поэтому единственное, что лучшее, что можно сделать, это перенаправить внимание куда-то в другую сторону. Я не знаю, например, там, на борьбу с коррупцией. Вот вместо Украины, сейчас же как выпуск новостей российских, 30 минут первых, да, это ни слова о России нет, только Украина. Вот если он это все перенаправит на борьбу с коррупцией, например, то есть он будет там каждый день там, в прямом эфире там, ловить каких-то директоров школ, которые взятки берут, каких-то директоров предприятий, там, вот к ним будет резко там, проверки у всех чиновников. Там. вот это возможный вариант, то есть перенаправить это все внимание на борьбу с, типа, с коррупцией. Но тоже сомнительный вариант, потому что тогда им придется цеплять своих людей рано или поздно. Это может вызвать как бы, некий раскол в его элитах. Да? Вот, а, а, а примирение я пока что не вижу даже намека и желания с, в первую очередь с российской стороны, к сожалению. То есть, хотя это сумасшествие, Рус, русские и украинцы не могут воевать. Mm -hmm. Это сумасшествие, это братоубийственная okay. война и это да. Спасибо тебе большое, Вынужден заканчивать, за то, что пришел к нам и рассказал о своих нам впечатлениях спасибо. от поездки в Москву в том числе и о новом правительстве. Георгий Тихий, журналист не первого канала Германии, а в нашей студии. Спасибо вам за то, что вы с нами. Мы это ценим, каждый день работаем для вас.